Желая была игра, проиграли обидно, конечно. В начале провалили начало игры, не знаю, то ли не донастроились, что ли. Они все попали, у нас были поспешные атаки немножко, поэтому начало провалили, потом вроде как начали догонять, потихоньку начались такие качели, то догоняем, то опять опускаемся. Ну вот, поэтому такой результат. Где-то может проиграли немножко, не знаю, они как-то больше не боролись. Ну, у нас завтра есть еще игра, поэтому мы постараемся завтра, э, как говорится, сравнять серию, чтобы в Южном сыграть уже пятую игру. Есть вопросы? Боролись до конца, во всяком случае, чувствуется. Каждый шанс. Ну да, как иначе. В Киеве надо бороться. Финальная игра. Бойцовские качества на уровне. Ну, стараемся, по-другому никак. Будем стараться. Я думаю, прежде всего сил. Это десятая игра плей-оффа. Пусть После... ну, на это не сетовали, просил ребят забыть это все, переключиться. Конечно, провал первой четверти не понравился серьезно. Шло какое-то поспешное атаки, не но потом удалось поломать игру мы сократили до минимума, до двух очков, по-моему. То есть задача выполнена, и эта команда показала тоже свою слабость. Не могу сказать, что они прям свежие были. Поэтому я думаю, что все-таки селенок, где-то надо искать эту энергию. Никто не собирается сдаваться, у нас еще завтра есть матч. Будем выходить сражаться, кем можем. Кто не сможет, играть не будет. Но руки не опускаем, смотрим все равно позитивно вперед. Во-первых, поздравляю своих партнеров, руководство клуба с победой. Добиться удалось за счет того, что мы были все вместе, друг за друга, агрессия в защите. И, наверное, ну, какой-то сплоченность в нападении, что все друг друга поддерживали, были все как одна команда, как одна семья. Ну, результатом, конечно, довольны. Еще нужен один шаг сегодня контролировали ход игры. Были немножко провалы, когда «Динамо» доставала, но опять же «Динамо» — это опытная команда, с которой не так легко играть дома, тем более люди играют, знаете, отдаются, бьются до последнего. Хочу поздравить всех наших болельщиков, поблагодарить их за сумасшедшую поддержку в Киеве. Будем готовиться, а выиграли за счет того, что постарались минимизировать те ошибки, которые были у нас в предыдущих играх, постарались извлечь какие-то моменты, которые у «Динамо» есть слабые, мы где-то здесь удачнее сыграли, за счет самоотдачи, конечно, то, чего боролись, дрались и победили.